что, сейчас кипит. Уже закипает. Валерия съемка оторвала мух. А видели семгу, да? Он не видел. Угу. Поэтому вот на этом вот кричать. Так, ну что будем варить-то? Чаек. Вот этот щук, руки превращаются в мочало. Так, ну ладно. Мою любимую блесну схавала щук. С крупными камнями под водой, ближе к берегу, галечник мелкий такой. Яба. Вот на этом вот кричать. Так, ну что будем варить-то? Чаек. Вот этот щук, руки. Валерия съемка оторвала мух. А видели семгу, да? Он не видел. Угу. Поэтому а что, сейчас кипит. Уже закипает.